предлагаем вам приготовить средство от кашля из того, что у вас есть дома. Первое. Капустный лист ошпарить и сразу же смазать смесью меда и соли в пропорции 1:1. Горячим приложите к груди или на спину, но не на область сердца. Сверху прикройте полиэтиленом и хорошенько укутайте больного. Через некоторое время лист можно убрать, вся смесь впитается в кожу и окажет свое волшебное действие. Второе. Вареные печеные груши – это прекрасное средство при сильном кашле и удушье. Отвар сушеной груши утоляет жажду при высокой температуре. 1 стакан измельченных сушеных груш залейте 500 мл воды, варите 20 минут, настаивайте, укутав 4 часа. Процедите, пейте теплым по 100 мл 4 раза в день за 30 минут до еды. Третье. Измельчите 2 спелых банана, залейте 200 мл горячей воды, кипятите 10 минут. Процедите, добавьте немного меда, пейте в теплом виде. Четвертое. 10 плодов фиников, залейте 500 мл воды и варите 30 минут. Процедите, отожмите и пейте в горячем виде при сухом кашле. Пятое. 30 грамм изюма настаивайте в холодной кипяченой воде 45 минут. Процедите, изюм съешьте перед сном. Средство помогает даже при сильном кашле. Берегите себя и будьте здоровы. Благодарю вас за внимание. Пишите комментарии, ставьте оценки, подписывайтесь на канал.